Сьогодні з нами Сергій Кобзар. Я вас вітаю. Доброго времени суток. Ми сьогодні підготували тему, яка хвилює, мабуть, всіх: як залучити гроші, де ж їх взяти і як зробити так, щоб їх було багато. Ну що, для цього треба ограбити банк. Це перше. Если серьезно, то на самом деле, если брать финансовую магию, да, то вот все, что касается финансов, надо для себя в первую очередь разделить такие моменты. Люди часто ритуалы благосостояния путают с ритуалами на финансы. Благосостояние, оно все-таки имеет более такой объемный момент, да, то есть у кого-то благосостояние – это два вертолета, у кого-то это в шкале коньяка, а кому-то надо, чтобы бизнес заработал, да, то есть… И вот этот момент был остановить это а, одного направления ритуалы. Если брать именно по финансам, они делятся тоже в свою очередь. Есть ритуалы по финансам, которые работают сугубо на деятельность. Да, допустим, у нас есть какая-то деятельность, и мы ее хотим как-то раскачать, а, и она как бы работает точечно. Вроде бы как бы плохо, что точечно. С другой стороны, мы точно знаем, что мы качаем, куда мы направляем. А есть когда ритуалы направлены на человека. В этом случае неважно, чем он будет заниматься, но мы раскачиваем как бы финансы. Теперь момент, от чего это все работает. Источники могут быть какие? Мы можем, грубо говоря, заложить какую-то программу, да, там у Васи должен, должно попереть в финансах, и подпитать эту программу, допустим, каким-то местом силы, да, то есть это может быть там церковь, кладбище, перекресток, да, сделается подношение, мы рассчитываемся за эту энергию, чтобы потом у нас там не отняло руки, ноги там и так далее. А есть вариант, когда мы можем раскачать эту уже финансовую энергию, но свою собственную. То есть, грубо говоря, у нас изначально у каждого заложен какой-то свой ресурс здоровья, удачи, финансов. И мы, естественно, ни один из вариантов не используем в полном объеме. Или наоборот, сливаем полностью. Да, если взять здоровье, да, там, как говорят, до 35 природа поддерживает гарантию, а дальше, пожалуйста, гарантийное обслуживание берите на себя. Также и здесь. То есть можно качнуть свою можно уйти еще дальше, качнуть финансовую силу рода. Можно взять, попробовать, опять же, есть ритуалы, которые, в принципе, больше работают на том, что человек сам создает какие-то, скажем, такие маленькие ритуальчики там из разряда там, зеленого кошелька, или доллара пирамидкой и так далее. По сути, да, оно может работать. Работает оно чаще всего за счет своего эгрегора, за счет того, что человек качает этот эгрегор, за счет того, что он с ним взаимодействует. Но это, опять же, если сравнивать с, с объемными ритуалами, это как есть индивидуальный амулет, и есть оберег, вы там купили какую-то штучку с веншуя, повесили, и она там где-то телемпается в комнате, и она там что-то изображает, и она как бы, может быть, действительно работает. То есть я всегда за индивидуальные какие-то моменты. Если брать э, сами ритуалы, опять же, есть ритуалы, которые может сделать человек сам, да, то есть э, а есть ритуалы, которые должен делать именно, допустим, для него мастер. Uh -huh. Но я всегда рекомендую, если делаете, допустим, какой-то ритуал, то есть если сами делаете, постарайтесь изучить его как-то максимально э, и не углубляться в какие-то жесткие, да, там, влияния. Если это делает мастер, всегда рекомендую, опять же, взаимодействовать с мастером, да, то есть, потому что если у нас народ достаточно ленивый, а в период ковида, войны, то есть еще больше это все ушло в интернет, и чаще всего хотят там скинуть фотографию, и потом так раз, и все. И сидим на диване, и тут чемодан свалился с баксами, вот, флешка с биткоинами, и как бы все ок. Оно так не получается. Во-первых, ничего ниоткуда не свалится, если вы задницу не поднимете, не пойдете что-то делать. Это раз. А второе, ну, если вы не понимаете, что вы делаете, будет по-любому какая-то побочка или будет какой-то недотяг. То есть, опять же, почему взять те же ритуалы на боссостояние? Бывает так, что у меня было в практике, что люди делали, сделали себе ритуал на состояние, потом сделали на финансы, в итоге оба потеряли работу. Ну и как бы они мне пишут, как бы, ну, вот такая штука, вот, начинаем разбираться, как бы, ну, и потом уже, когда копаемся, уже прошло какое-то время, во-первых, они ушли в другую работу, которая по финансам, я бы не сказал, что она намного была выше, чем откуда они вылетели. Но, как выяснилось, они оба были соцработники, работали они с... Одна... Она работала где-то в аптеке, а он работал где-то в другом месте, не буду врать. то есть. Но суть в том, что они оба тупо презирали и ненавидели эту работу. Угу. То есть к чему веду? Что бывает так, что ритуалы, что на благосостояние, что на финансы. Uh, проявляється таким образом, що не нужне нам uh, мішаючи из життя, а наоборот нужные какие якісь ситуації і людей наоборот притягувати uh -huh. тобто коли сидиш на диване і нічого не робиш, як нам писали, от я пенсіонерка, і якщо я буду пити каву з корицею, то ніяких грошей у мене не буде. Звісно, їх не буде. Треба щось робити для цього, як мінімум, якісь знаки долі мають. Каждый раз вспоминаю, когда там для отношений, по-моему, для чего надо повесить на люстру красные трусы. Это для грошей. Ну, в принципе, а, для денег, да? Да, да. Ну, вот, я где-то такое, помню, где-то попалось. Мне кажется, кроме того, что все будут знать, что ты без трусов, она больше ничего не даст. Не допомагаю, я пробовала. При том, что я сидела в декрете, щоб ви розуміли. І чомусь червоні труси не допомогли мені. Замість них гроші не з'явилися. <laughs> Бо я думала, це працює так. В на... это це нормально. Это будемо спішим на гормональний экспресс. <laughs> так. А от скажіть, кажуть люди, що от гроші не тримаються. Вони течуть, як ріка. І от а... наче її відкладаєш, і тільки какую якусь суму, вона на якісь, знаєте, на, знаете, на непредвиденные расходы розходи оці десь зуба, десь якийсь то ремонт, або что-то такое. Что делать? Чему так происходит, И еще работает в таких ситуациях? Ну, во-первых, нету такого, то есть что такая ситуация происходит просто так. Часто бывает, я ну, сталкивался с тем, что люди, допустим, вроде бы как бы, если подбить в столбик, то они вроде бы что-то заработали, но при этом все равно ни на что не хватает. Причем сказать, что у них там запросы из разряда яхта, самолет и так далее, нету этого. Просто вот, грубо говоря, там собирают на э, смену машины, а потратили там на лекарства или там на права где трубу затопили соседи, то есть, грубо говоря. То есть это надо просматривать, и чаще всего там есть какие-то деструктивные программы, и больше того, они не всегда связаны с финансами, потому что они могут быть связаны также и с отношениями, потому что сексуальная и денежная энергия находится в одной и той же области, это паховая зона. И если есть там какие-то перекрытия, сбои, то она может быть делая какой то деструктивное отношение, а может быть, по финансам. И наоборот. Поэтому э, в любом случае, когда не держатся вот так вот деньги да, в руках, то есть оно уходит, и уходит, если еще не по назначению, не, не запланированные траты и так далее, то однозначно есть какой-то деструктив, его надо просто найти и устранить. Это первый момент. Второй момент. Надо понимать, что э, часто бывает так, что у нас у каждого свой объем, я бы сказал бы так тех финансов, которые мы можем принять так, чтобы не слететь там с катушек, да, и не, не уйти в какие-то во все тяжкие. Ну, для примера, да, там одному дашь миллион, его до вечера его освоит, да, где-то там вложит, пожертвует, неважно там, а другому дашь 100 гривен, но он умудрится где-то напиться на них, причем в зюзю, да, то есть вообще. То есть и вот, хотя вроде бы два человека там возраста там и так далее. Когда ритуалы такие делаем, то есть тоже там есть момент раскачки, но пройдет именно тот объем, который человека, ну, скажем так, не снесет, да, то есть с какого-то, скажем так, адекватного состояния. Поэтому тоже, как есть такое выражение, как бы нужно быть готовым к принятию денег, готовым к принятию объема. Если интересно, расскажу, когда-то я участвовал, даже не то, что участвовал, я был один из тех, кто проводил этот эксперимент, то есть была группа людей, причем люди были автослесарь, был парикмахер, там был сотрудник банка. Ну, то есть разные, разная возрастная категория, разный абсолютно достаток у людей. И суть задания была в том, что нужно было вечером выйти на одну из центральных улиц э, Одессы и пройтись и попросить, именно попросить, э, гривну или две гривны, то есть вот именно попросить. Без всяких рассказов, что там... На, не знаю, до миллиона не хватает, там, или там, не знаю, норковую шубу хочу купить, вот на сдаче нужно, и так далее. То есть, вот именно четко прийти и попросить. Угу. Они пошли просить. То есть, на самом деле было интересно, больше всего насобирала денег именно сотрудник банка. То есть она не стеснялась, как-то ей это легко давалось. Но это была ерунда. На самом деле они не знали, что есть вторая часть. Нужно было пойти и раздать эти деньги. Так вот, раздать было в разы сложнее. То есть, наши люди дать, допустим, еще как-то могут принять деньги просто: вот им дают уже эти деньги, люди не берут. Да, можно списать на какие-то забубоны, что они могут бояться, что там что-то на той гривне и так далее. То есть, э, вот этот эксперимент он проводился буквально там несколько часов, но он четко и участникам особенно показал, насколько они не готовы взять. И то, насколько люди не готовы принимать вокруг них, то есть есть еще более сложные ситуации, когда человек категорически, может быть, он нуждается в этом, но он не возьмет. То есть эти моменты тоже, эти блоки надо убирать, они все равно уже как бы не связаны с магией, они больше все равно психологические. Mm -hmm. Це як ви казали на минулому ефірі, про те, що мама сину говорила не бери ці гроші, вони грязні, і потім у нього оце залишається. Так у нас у багатьох таке було. Ну у багатьох це ще оце з радянського союзу, що гроші це погано, треба бути таким, як всі, і ано і ще більше йде. У нас момент страху більших денег заложен, ще з моменту революції, тобто, тоді, коли були угу. це раз. То есть тогда заложился шаблон того, что если ты будешь в э, э, состоятельности, если ты будешь хозяином, то это будет иметь какие-то последствия. Оно заложено в одно поколение, потом передавалось в другое, там и так далее. Да, то есть и э, это есть. Так же самое, как заложено, допустим, с детства, да, там у нас эти есть: э, без труда не вытянешь рыбку из пруда. Uh -huh. да? А если посмотреть советские мультики, там точно наоборот: там сидел, сидел, емеля, потом пошел. І у нього все вийшло. Піймали, взяли там золоту рибку, згадали трижування, і все. ок. Да? То есть свіді, опять же, все, допустимо, есть, А це, опять же, вроді би, бы, якби как бы всього-навсього мультик, але по факту він как бы зуважується модель, моделі, программу. Угу. Але ж все одно, бачите, коли ж золоту рибку спіймав, він потім розплатився, бо дуже багато запросів було у, у дружини у цього рибака. И потом они остались ни с чем. Ну... Философ... Там как бы да, но с одной стороны кажется, что она более жадная, он вроде бы мог вообще там зажарить с пивом, да, то есть, но тем не менее э... акцент идет все-таки на чем? На том, что вот можно особо не напрягаясь, но вроде бы как бы все, но во всем должна быть опять же мера, но mm -hmm. это опять же зависит от того, в каком возрасте ты это посмотришь, да, там тот же фильм «Матрица», да, допустим, в зависимости от возрастной категории, он будет восприниматься каждый раз абсолютно по-разному, хотя ты будешь смотреть вроде бы одну и ту же серию. Якщо говорити про якісь от забобони, наприклад, ми до, там віримо в каву з корицею, червоний гаманець, наприклад, що треба якось певним чином хранити ці гроші, це впливає якось дійсно на фінанси? Чи це лише тому, що ти це, в це віриш? вірі ваше бездатство вам. Угу. Хорошо, а який можна зробити, можливо, ритуал вдома, от щоб у тебе були гроші? Строится на работу. Все, <laughs> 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 Ну, я не знаю. Я, допустим, с того, что я во что я верю, потому что, может быть, я делаю, оно как бы совпадает и так далее. Потому что я же всегда я такой человек, что я, пока я сам в это не верю, вы мне не докажете это обратно. То есть вот если у меня был прецедент, что оно есть, то оно есть. Если нет, то, ну, извините. То есть вы можете рассказывать все, что угодно. То есть Цветом кошелька не запариваюсь. Моментом того, чтобы если я покупаю новый кошелек, я даю всегда больше денег, чтобы сдачи поставили в кошелек, и мне пришел кошелек уже с денежкой, такое есть. Момент пирамидки, ну, меня когда-то друг покойный подсадил на это, то есть он мне ее сделал с этого доллара пирамидкой, вот уже много лет она там у меня есть в кошельке. Момент того, что у меня была одна заказчица, очень состоятельная женщина, она всегда приходила, рассчитывалась наличными, и деньги всегда очень ярко пахли э, апельсином и сандалом, то есть uh -huh. вот именно аромом маслами. То есть и я тоже себе как-то так взял и заложил это, чтобы вот, ну, оно прямо, ну, очень сильно чувствовалось, то есть вот э, она рассчитывалась. А, допустим, в такое тоже верю. А, если брать ритуал, было очень долгое время, когда я брал, прожигал чеки, то есть я брал весь месяц, собирал чеки, вот все, что мы рассчитываемся, собираем чеки, собираем, собираем. И если были какие-то покупки, которые я покупал так, без чека, то я выписывал чек сам, то есть книжку, покупаешь чек, его и пишешь там, сегодня купили там апельсины 10 гривен, ну грубо говоря. Uh -huh. И потом раз в месяц на полнолуние, в казанке, у меня был такой казанок, я в этом казанке прожигал эти себе, э, чеки. То есть в последнее время не делал. А, скажу, что оно тоже как -то давало такой эффект больше того по огню можно было понимать, насколько у тебя финансовый поток раскрыт. То есть чем он более таким зеленым отдавал, тем ну я считаю, что на то время оно было более открыто. То есть когда оно более красное, то оно более закрыто, на самом деле. Хотя если пытаться логически объяснить, как это происходило, я думаю, оно подпитывало момент определенной дисциплины, дисциплины расходов-доходов. Мне кажется, оно здесь как-то еще отыгрывало. Но вот очень долго этот ритуал я делал, реально, каждое полнолуние. Плюс, мне кажется, опять же, момент веры, момент действий, потому что у тебя есть прямо целый ритуал, да, то есть ты берешь и э, закладываешь программу и делаешь определенные действия, привязываешь это к фазе луны, да, то есть плюс есть отношения, потому что ты это все покупал, да, то есть и за счет этого как бы я думаю, что оно отстреливало. Угу. А от про euh, подношення оці хотіла спитати: що це має бути? Це обов'язково щось конкретне? Чи це е, будь-яка людина може для себе там щось вибрати? Яким чином цю <різок> здачу дати? Взагалі в ритуалі само подношення що з собою представляє? Но на самом деле, подношение должно быть то, что вам дорого. Почему, допустим, когда у меня есть люди, когда я говорю, надо купить на подношение, на откуп там то-то, то-то, то-то. Uh -huh. И есть ну, кто не практикует, а им, допустим, по условиям ритуала это требуется сделать. Я им говорю, что когда вы заходите в магазин, покупаете, там, неважно, если мы едем на кладбище, допустим, там, конфеты, печенье, там, и так далее, отталкиваться от ощущения не того, что вы любите, а то, что вам хочется в тот момент. И часто идет диссонанс, допустим, человек там не ест белый шоколад, и тут ему хочется купить белый шоколад. Человек не пьет коньяк принципиально, а ему хочется купить коньяк. Uh -huh. Или человек не курит, но он четко знает, какие сигареты он хочет взять. То есть отдаться от ощущений. А если еще более глубинно копнуть, то это должно быть то, что для вас значимо. То есть у меня было такое, что человек на лодку поддал серебряный крестик, на нем был, и последних там что-то гривен 200 у него было, то есть денег. То есть он купил буквально там, ну, очень-очень-очень все скромно. Это был шкалик какой-то и там что-то еще. Вот. Но для него это было очень дорого. То есть, то есть равно, что кто-то дал бы там миллион, допустим. А был такой же человек, ну, достаточно известный в Киеве, таким большим статусом. Я помню, человек приехал и привез э, браслет золотой, где-то грамм на 40, наверное, может быть, больше, не знаю. Ну, такой именно... Ну, я, да, я прозрел, там и коробочка такая, то есть все. Я помню, коньяк был, не коньяк, это был кеносин, не, это коньяк. Вот. То есть, тоже уважение. А бывает, наоборот, человек, когда относится к этому, знаете, так, на мать его идти. То есть я видел, когда приходили там и так барбарисок кулек высыпали uh -huh. а, на кучку. Причем а, социально понимаю, что человек, в принципе, мог, ну, может, фабрику Роша нет, но маленький магазин точно мог бы открыть. Вот. Ну, он пришел, взял барбариски и рачки, как сейчас помню. Ну, естественно, оно как бы. Ты можешь меня обмануть, ты можешь себя обмануть, но силу ты не обманешь. А если ты в это не веришь изначально, то тем более вот эти дуркования где-то вылезут боком по итогу. Mm -hmm. Но так, по сути, и получилось. То есть конкретно, допустим, человек вот, с барбарыскими рачками, я знаю четко, что потом через совсем небольшое время там была большая кража золота, и там суть была золота даже не в весе. там. А, и даже не в ювелирной какой-то там ценности, Там было очень много родовых вещей, uh -huh. да, то есть которые были именно для семьи дороги. И, и со всеми связями и так далее смогли просто определить, в каком городе отправили это переплавить все, то есть ну все, оно ушло, рассчитались, как говорится. Uh -huh. e, то есть, вот, когда ты делаешь подношения, это ты отдаешь мастеру, або например, если это це в церкви, ты отдаешь там церкви на пожертву, правильно? Куда им надеваются эти все э, откупы? Неважно куда они на кладбище, понятно, что их сидят собаки, бомжи или цыгане или еще кто-то. То есть mm -hmm. э, в церкви порадуете там батюшку и всех, кто находится рядом. Э, учитывайте, что вы даете это в материальном мире, но расчет идет в энергетике. Получается так, что если вы берете, отдаете здесь, вы отдали энергетику. Mm -hmm. А все, кто возьмут здесь в материальном мире, они просто исполнят свою миссию в вот, материал материальном мире. То есть, а вы отдали энергетику, эту энергетику в энергетическом плане вы ее передали дальше. Вот и все. Естественно, никакой дух на кладбище не придет и не будет там пить вино и есть печень и рассматривать зарезанных курей. Но вы дали энергетику, опять же, жертвоприношения кровавого, вы дали энергетику, допустим, алкоголя, там, табака там, и так далее. Да? То есть, ну и момент, опять же, если бы это было там 100 или 200 лет назад, попробуй вырасти эту курицу. Эта курица была, если у тебя десяток курей, ты блин, целый состоятельный человек, у тебя яйца еще на продажу есть и так далее. Тут ты ее взял, пошел, зарезал на подношение. Это же какое подношение? Ты сейчас не знаешь, что нужно сделать, чтобы пропорционально выставить. Вот. Mm -hmm. Почему как бы тоже идется, покупается серебро, золото э, или там, допустим, просто натуральные камни, да? Потому что опять же, ты в это вкладываешь э, момент расчета. Почему бывает так, что есть, когда расчет можно сделать просто пятаками, да, то есть ты пошел, получил сдачи, вот эти сдачи кинул где-то, выкинул на перекресток со вами там, откупаюсь, да, то есть и ты откупился. Опять же, ты отдаешь, понятно, что их подберут или там заметут, а может, дочь их у ливневку вообще, но ты отдал энергию, то есть денежную энергию, причем отдал свою денежную энергию. Угу. Просто ты скинул, а уже далее оно пошло там, куда и завгодно, главное, что твоя энергетика уже пошла. Отдал энергию, а в материальном мире тут уже сама матрица, как говорится, распределится. Может, их кто-то подберет. Может быть, в этот момент, когда подберет, кто-то стянется этих монет, то, что вы заложили в эту программу. Да, деструктив. Может, какой-то болезни от, откупились или от ситуации. А этому человеку, наоборот, для того, чтобы он как-то поменялся, именно ваша ситуация и нужна. Такое тоже может быть. Угу. А если делаешь ритуалы совсем без подношений, потом оно тебе и да, какими-то негативными программами? Ну если это что-то что простенькое, то никакой обратки там или, ну, короче, ничего не произойдет просто. Вы просто поиграетесь и все. Если это что-то более сложное, то вы можете протолкнуть этот ритуал на собственной энергетике. Вы можете получить результат, но вы будете иметь определенный слив. Это mm -hmm. если мы говорим за какие-то положительные работы. Если это что-то на деструктив направлено, то понятно, когда этот деструктив кто-то там начнет чистить, естественно, прилетит обратно. Угу, <социт> интересно. Отже, все таки гроші не падають з неба нікому. А якщо і падають, то потім, наприклад, от є багато випадків, коли там людина виграє в лотерею мільйони, і потім з нею відбуваються страшні речі, бо вона присадила їх десь на алкоголь, на якісь штуки, і через там рік буквально вона вже зовсім без нічого, то в неї хоч щось було. Это то, что я говорил, что у каждого есть свой объем принятия. То есть и человеку дали больше гораздо, чем, допустим, его психика, его сознание э, готово принять. И поэтому оно так и уходит никуда. Почему, допустим, один может подняться с маленькой суммы, с кредитами и уйти в миллионера, а у другому э, пришло наследство в виде миллиона, и в итоге выяснилось, что он вернулся там через год, он стал все равно каким-то там уборщиком где-то там, или заправщиком, или еще там кем-то. Тобто, коли ти робиш за, запит якийсь на ці ж самі гроші, треба в голові собі мати оцю суму, з якою ти можеш справитися. Бо якщо її буде... Я думаю, більшим... я думаю що треба завжди ставити трохи більше. Ну, я, по крайней мере, якщо даю якийсь запрос по фінансам, то завжди прошу трохи більше. Угу. почему. чому? Тому що е, я не пам'ятаю всю но притчу. Но там суть в тому, що от, якщо ти просиш велосипед. Да, белый, ты его описываешь, ты хочешь белый велосипед там такого-то э, года с такими-то там спицами, катафотами и так далее. Надо просить его, не знаю, новый, самый новый, там, или mm -hmm. еще как-то уточнить. Потому что велосипед, скорее всего, тебе дадут, но он, скорее всего, будет не новый, или немножко не той модели, или ничуть не снимет спицы. Поэтому лучше запросить Но, ну, но ну, мало когда выдают именно в том объеме, как ты запрашиваешь, поэтому всегда лучше чуть-чуть больше, но. В реале вы все равно будете чувствовать, ты когда даешь запрос на финансы, ты же понимаешь, ты говоришь, хочу миллион долларов, и у тебя психики уже там такие э, вылазят фиксики, они начинают ржать, типа, ну идиот блин. А когда ты скажешь, а там хочу выйти на доход, допустим, там в 5000 долларов, ну как бы так, с натягом, но ты как бы где-то, может быть, все-таки можешь. Вот. Поэтому каждый это чувствует, но надо... Моя рекомендация, опять же, мало ли там кто-то зарабатывает тысячу, а хочет зарабатывать там сто тысяч. Да, ну как он, а психологически у него это не пропускает. Добавляйте, берите каждый раз. Если я не ошибаюсь, по-моему, психо, психологический барьер идет, по-моему, 10 или 15% прироста для того, чтобы подсознание э, легко воспринимало. Поэтому mm -hmm. просто добавлять по чуть-чуть. Это mm -hmm. как женщины, когда просят у мужчин... Э, деньги, допустим, это не обязательно может быть жена, то есть даже такая рекомендация, то есть э, просить сначала ту сумму, которую легко дают, а потом ее увеличивать типа на 15-20%, потому что если будет сразу много, то спугнете. <laughs> до речи, так, так, это, мабуть, и працює, Бо, если як, велику сумму, то как-то... А если так... Стресс вызывает, у него будет mm -hmm. э, тоже стресс, а так ему получается планку, то это как в спортзале, нагрузочку, по чуть-чуть. То есть есть то, что он сразу потянул, а потом к этому, что он сразу потянул, надо по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, и он как бы будет спокойненько это воспринимать. Потому что он ну, вряд ли, что он там с детства мечтал, сидел так, думает, блин, вырасту, заведу Таньку, буду мантулить и все деньги ей отдавать. Ну а что, говорят же, что женщины для чего взагалі народжені? Для того, чтобы мотивировать человека. Вона его мотивирует, она его вдохновляет, вот, будь ласка. Да, да, да. да Это современная тенденция и оправдание происходящего. О, я вам даже дякую. ну, цікава вышла у нас размова. Я бажаю всем грошей столько, сколько вы можете потянуть и трішечки больше комфортным и безопасным способом. А то, мало ли, кто-то взял там, получит страховку за убитого родственника или там за неудачную пластическую операцию выплату. Нет, всегда, если вы даете запрос на что-то, особенно если это связано с таким вот финансами, то, в принципе, со всем чем угодно, всегда добавляйте комфортным и безопасным способом. Потому что жизнь и особенно вот высшие силы, они часто шутят с людей, да, то есть они дают то, что запрашивают, и потом наблюдает, а что ж ты будешь с этим красава делать, там, допустим. Тут друг, стала какая-то девочка мега богатая, но при этом она очень одинока, да, там. Или, допустим, не знаю, там, он стал тоже, там, достиг каких-то высот в бизнесе, но при этом у него не осталось друзей, родных и близких, потому что все предали как-то и так далее. Поэтому всегда прописывайте вот эти хотя бы в подсознании себе, что комфортным и безопасным способом. У меня есть два выпадка из жизни. Абсолютно однакові. У мене є дві знайомих, які хотіли машину. Одна хотіла другу машину в сім'ї, бо у чоловіка була, а їй потрібно було для пересування, і вона дуже хотіла машину, і в неї помер свекор, і ця машина дісталася їхній сім'ї. Друга така сама аналогічна ситуація. Вона хотіла, хоча б яку небудь, хоча б ланоса якогось, аби мені їздити по місту там, дітей розвозити. Те ж саме, свекор помирає і їм віддається ну, оця машина дістається. Тому завжди наші... комфортним і беззапасним. Так, всі наші е бажання потрібно загадувати правильно. Правильно формулювати. Це вже, я не знаю, дуже багато в мене було різних ситуацій, коли ти розумієш, я ж неправильно сформулювала. Де я завжди, зараз, допустимо, зрозуміло, що у нас ввіду. войны как бы добавилось там вместо спокойной ночи тихой ночи да там uh -huh. с днем рождения человека поздравляешь первое что ты пишешь там не здоровье денег и так далее пишешь мирного неба uh -huh. но также добавилось а, по крайней мере я добавил везде это момент счастья потому что момент состояния счастья как правило не имеет никакой взаимосвязи с какими-то моментами сколько у тебя денег в какой ты стране находишься с кем ты находишься потому что ты можешь быть В принципі, закрити всі соціальні моменти, але цьому бути абсолютно нещасним чоловіком. Повністю згодна. Так. Головне бути щасливим і відчувати себе комфортно. Неважливо, скільки в тебе буде грошей. Але коли в тебе грошей немає, ти не відчуваєш себе комфортно, прямо скажемо. Ну так, да, депресірувати краще в Мерседесі, ніж в трамваї. Так, так. Дякую вам дуже. Я думаю, на сьогодні ми з вами закінчимо. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої питання, якщо у вас виникли, і ми обов'язково їх розглянемо на наступному ефірі. А на сьогодні до побачення і до нових зустрічей!